Я себе стараюсь не ограничивать в Днепропетровске, потому что я здесь обычно не бываю одна. Но, к сожалению, такой роскоши, как прогуляться куда-то по городу, одной я себе не могу позволить. К сожалению. Я закончила Днепропетровский национальный университет. меня Леся Гончара. Два года назад получила диплом бакалавра психологии. Вот, как решила стать моделью, ну, это большая любовь к фотографии. Это фотография, это моя страсть. И когда год назад я увидела о том, что м -м, прошел первый в мире показ в Нью-Йорке с участием модели с ограниченными физическими возможностями, я поняла о том, что сейчас м -м, вроде как настало время, в котором можно в мире все-таки пробовать сделать что-то свое, потому что, ну, честно говоря, там то, как прошел этот показ, то, какой он был, я, мне бы хотелось это сделать по-другому. Я бы могу помахать отсюда. Да-да. В чем проблема была его чуть-чуть протянуть? Ну вот, не так же сильно, причем надо было протянуть. Я мало где была в Украине потому что города неудобные в основном. Я не думаю, что ситуация сильно разнится. Я слышала, ходят слухи, что Винница – удобный город. Мне, честно говоря, почему-то, к сожалению, сложно себе представить украинский город. Вот, реально удобный. Сейчас посмотрим, пройдем ли мы тут. Ау! Ау! Прошли. Как это, в принципе, какие-то трудности каждодневные, да, ну, нет, это не, не останавливает меня в том, чтобы гулять, но это, конечно же, э, вообще очень сильно уменьшает желание здесь, э, ну, жить постоянно, например. Ну, потому что, ну, как это, постоянно от кого-то зависит, не быть, ну, не быть самостоятельным, не иметь возможности самому куда-то пройтись, если тебе нужно. Не хочется.

Ну, вот сюда. Честно говоря, такой оригинальной архитектурной мысли пандусов, как в Украине, я не видела нигде. Я путешествую одна, я могу сказать, что это сложно, но мне бы хотелось обратить внимание на то, что ну, то, что мы сейчас увидели, это не про сложно, это про невозможно. Пока будут делаться подобия съездов, пока будут делаться подобия пандусов. Нельзя сказать, что мы начали строить доступность какую-то. А чуть-чуть ниже? Не, никак. Интересно, нельзя было? Ну... Ну, в принципе... Мы начали делать вид, что мы соблюдаем правила. Не, ну... ну Опять-таки, была бы линейка, можно было бы замерить, Ну, Это неправильно. Минимум 5 сантиметров. Ну, то есть, если... 5 сантиметров уже надо делать более... Ну, такое. В общем, с придыханием сердца. А -а -а. И все, и мы пришли. Да. Я просто осознала, что это не только моя проблема. В Америке ситуация изменилась и действительно очень сильно. Потом всем задумались после войны с Вьетнамом. Вернулось много солдат, которые получили инвалидность, и ну, государство решило, что оно просто обязано обеспечить этим людям нормальное функционирование и достойную жизнь. съезды это такое это самое начало пути вот этой доступности это ну то есть мы еще все равно от доступности так далеко что страшно подумать показать могу что про нее рассказать что за медаль когда дали, то что Сегодня дали? Сегодня дали. Я не знаю, что, что про нее рассказать. Ну и там ошибку сделали фамилии. Да? Да. Я не читал. После Резниченко и. Я пока был здоровым, да, и никогда не стыкался с этой проблемой, то я никогда раньше не замечал о том, что есть инвалиды и о том, что у них есть свои проблемы о том, что их проблемы, на самом деле, довольно большие. И они, на самом деле, легко решаемые, но, поскольку их никто не решает, то они не решаются. Вот. Пришла повестка, и надо было ехать 25 марта 2014 года. Личный состав надо менять через каждые три, три месяца. А почему? Потому что э, человек, когда находится слишком долго, ну, в такой обстановке, он становится слишком беспечным. Он перестает бояться, ну, скажем так, лишний раз в укрытие не прыгнет от э, взрыва. То есть где-то не пригнется, и поэтому количество смертей, жертв и ранений увеличивается постоянно. Мы ждали замены. Ну, нельзя было оставить это место без э, охраны, получается. То есть слишком долго стояли на одном месте, они смогли уже рассчитать правильные координаты и попали прямо по всей бригаде, которая там стояла. То есть там погибло много людей начало взрываться сразу же все начали ну, бежать в сторону окопа то есть э, ну я тоже был в том числе но когда я уже начал заходить в окоп я почувствовал что болит нога почему-то то есть когда я посмотрел на ногу там получается была одна кость ткани уже не было от э, вся левая сторона от ноги до плеча было много ранений было много осколочных ранений э, также была ампутация ноги. В Артемовске мне ампутировали ногу до колена, поскольку пытались спасти, чтобы ну, как можно больше осталось. А в Харькове мне ампутировали уже выше колена, поскольку шло гангрена, чтобы не было заражения. Чем больше проходит времени, тем легче, потому что человек привыкает ко всему и к этому тоже можно привыкнуть. В том-то и суть, что протезирование это та возможность, которая дает тебе, ну, себя не чувствовать инвалидом, да, после ранения, после ампутации, ну, после каких-либо травм. Мечал. Лестницы. Вот не люблю лестницы. А так, в принципе, там подъем, спуск, дорога это без проблем. Всем инвалидам, ну, то есть все говорят о том, что надо им помочь, надо помогать, но самое главное это занятость. То есть это, если инвалид может работать, да, то они должны работать, потому что, то есть это как бы это и свой заработок, чтобы ну, ни от кого не зависеть и это ну, какое-то стремление, стремление к чему-то. Наше государство помогает в единожды и определенным лицам, но в целом это никогда не решает всю проблему. То есть у нас нету э, никаких структур, которые решали бы всю проблему целиком. В связи с войной на Востоке, в связи с тем, что у нас появилось много людей с инвалидностью вследствие боевых действий, мне кажется, нет, потому что наши представители государственной власти не столь чувствительны к вопросам данных категорий людей. То есть их больше волнуют какие-то частные инициативы. Мне 31 год, я адвокат. Живу в городе Днепропетровске. Я в 2007 году окончил Днепропетровский национальный университет, юридический факультет. А с 2008 по 2010 год у меня была частная юридическая фирма. После того, как приобрел необходимый опыт, в 2010 году сдал экзамены на получение свидетельства о праве на занятие адвокатской деятельностью. И с 2010 года я адвокат. С 2009 года я сотрудничаю с Национальной ассамблеей инвалидов Украины. В 2013 году выиграл первое в Украине дело по дискриминации инвалидов на основании Конвенции ООН о правах людей с инвалидностью. И после этой победы меня Совет Европы пригласил в Страсбург с учебным визитом. Я посетил Европейский суд по правам человека. Это было очень полезно. И с тех пор, в общем-то, у меня активизировалась моя работа в сфере международной защиты. Кроме этого, занимаюсь вопросами международного гуманитарного права. Давайте начнем с того, что пандусами может называться только та конструкция, которая соответствует установленным государственным строительным нормам. На сегодняшний момент в Украине пандусов ну, может быть 1%. Это из тех, которые соответствуют. Кто контролирует? Никто не контролирует. Должны были контролировать Госархконтроль, но они этим не занимаются. Там были изменения в законодательстве. В общем-то история сложная и длинная. Нужно упростить процедуру, внести изменения в части малых архитектурных форм для того, чтобы их можно было сооружать по упрощенной процедуре и не требовалось получать огромные списки разрешений. С постройки настоящего дома и в общем-то сделать объективные, не объективные а рыночные условия или проект у, разработать унифицированные, сделать их бесплатными для того, чтобы каждый раз не надо было заказывать у архитектора проект и платить огромные деньги. Мы живем в советской, постсоветском государстве, где 90% домов имеют типовую конструкцию. По сути дела, наши архбюро могут за полгода разработать любые типы пандусов для любых типов домов и сделать их доступ свободным, и эти все конструкции будут общедоступными, и все, кто будет заинтересован, смогут воспользоваться этой документацией, mm -hmm. привлечь к строительству либо частных строителей, либо какие-то недорогие государственные ресурсы, и, в общем-то, обеспечить в пределах двух-трех лет полную доступность Украины, ту, которая даже не, вид не, не видна Швейцарии, там, Франции и другим странам. Ну, в Украине надо признать, что люди с инвалидностью еще не совсем готовы идти в суды, потому что многие разуверены в их справедливости. Кто-то считает, что если он пойдет в суд, то как-то он нарушит условия, там какой-то гражданский нейтралитет, да? ну, грубо говоря, никто не хочет лишний раз высовываться. Все хотят, чтобы происходили изменения ровно, без их участия. Но, как показывает международная практика, это невозможно. До тех пор, пока люди с инвалидностью крепко не возьмутся за защиту своих прав, пока они не объединятся и пока они не начнут использовать эффективные методы защиты, я подчеркиваю эффективные, потому что общественное давление... Участие в политических процессах это не всегда эффективно. Иногда участие в судебных процессах гораздо более эффективно. Политическая воля его решить нельзя, в, ее можно решить только коллективным подходом. Ведь инвалидность это не только а, то, что там дети рождаются, да, такими. ведь практически там, 80 или 70% людей с инвалидностью ее приобретают в процессе взрослой жизни. Это могут быть различные травмы, заболевания. Плюс, когда человек становится пожилой, он в любом случае приобретает ограниченные способности передвижения. Около 4% от общего числа людей с инвалидностью обращаются за правовой юридической помощью. Для того, чтобы за помощью обратиться, до нее надо дойти. Но я не нашла доступного здания прокуратуры, суда или чего-то, где, где я могла бы зайти уж тем более колясочным. То есть как минимум это доступно. Те же самые психологические э, аспекты, когда люди просто теряют веру в то, что это вообще имеет смысл. А зачем? Я буду тратить время, я буду тратить усилия, все равно никто ничего не сделает, не решит и не изменит. Но это мы слышим достаточно часто. Я из Крыма. Я переехала в Днепропетровск в 2014 году после начала оккупации Крыма. В Крыму у меня уже был опыт правозащитной деятельности людей с инвалидностью, был опыт общественной деятельности. Также я практикующий психолог, тоже в Крыму у меня была частная практика. Организации у меня две. Первая – это ВДКМ и Педроздил, Всеукраинская общественная организация, Европейская ассоциация по правам инвалидов, их основной офис находится в Одессе, и по разным регионам Украины есть осаредки. Вот я представляю один из таких осаредков в Днепропетровской области. И вторая организация, это моя организация, общественная организация ⁇ Разные и равные ⁇ Здесь мы больше планируем и занимаемся психосоциальной помощью. Есть определенные проблемы, и когда их решает там, один человек или одна организация, то ну, проблема может решиться локально. Ее решили или не решили, они все забыли. Есть большой пласт проблем, которые можно поднимать группами людей. Такие процессы называются стратегическая адвокация. Вот, в принципе, это то, чем мы хотим заниматься в дальнейшем. Да, я вижу смысл в консолидации различных организаций совершенно однозначно, потому что по одному результат соответствующий. И я также вижу в активации процесса диалога с властью. Вот диалога с властью у нас нет слова совсем. Да, у нас есть комитет доступности, но я знаю очень много людей с инвалидностью, которые туда не вхожи, которых туда не приглашают. У них тоже есть свое мнение, у них тоже есть свое видение. Ну, наверное, диалог с властью он должен быть немножко более обширный и чуть-чуть в другом формате. То есть комитет доступности хорошо и здорово, но этого мало, должно быть еще что-то. Наши партнеры благотворительный фонд «Помогаем» предложили а сейчас провести, пользуясь случаем, пользуясь проведением полумарафона в Днепропетровске, провести марафон доступности. Ну вот мы согла согласились, но, у нас, к сожалению, было очень мало времени на подготовку. И ну, ну, в любом случае мы рады, что мы поучаствовали. Важно то, что это было инклюзивно, то есть это не было там какой-то отдельной дорожка, отдельным чем-то, да, а это было вместе со всеми на тех же условиях. То есть это ну, как для самих марафонцев с инвалидностью было Достаточно круто, да, важно. Так и, мне кажется, для взгляда со стороны. Я видела очень много удивления, когда наши спортсмены, наши марафонцы вышли, да. И потом аплодисменты были достаточно такие показательные, как мне кажется. Да, я поняла, что мы немножечко изменили, наверное, отношение к людям. Да. Вот это для меня очень важно. Часто есть стереотипы, стереотипов много. И когда... Ты не вписываешься в человеческий стереотип, реакции бывают разные, да. Ну, как правило, удивление. В принципе, ничего такого негативного, по крайней мере, я не сталкивалась. Но удивление, да. Я сталкивалась лично с удивлением про то, что водишь машину, про то, что любишь стрелять, про то, что ну, не знаю, есть какие-то такие чисто человеческие, да, которые, наверное, считаются нам не присущи. Лю люди разные реакции разные. Кого-то травмируют, кого-то наоборот подстегивают и мотивируют. Здесь трудно сказать. Есть определенное сформированное мнение в обществе, да, о том, что люди с инвалидностью это вот такие, наверное, достойные жалости, которые нуждаются в лечении, которые нуждаются в помощи. Да. Ну, Что-то такое очень грустное какой-то образ, достаточно ограниченный. Но... Эти стереотипы формируются также потому, что действительно здоровые люди, люди, большинство которых, они очень мало сталкиваются с людьми с инвалидностью, они практически, ну, Контакты, взаимодействия очень мало. И поэтому этот стереотип, он устойчив. А почему они мало общаются? Потому что люди с инвалидностью, опять же, упираемся в проблему доступности, не могут выходить в социальные какие-то общественные места, там где -то, где -то, где -то большое скопление людей, те же концерты, те же какие-то тусовки. Все поэтому. Но если говорить про тему доступности, нет, это не только бортюры и пандусы, Есть еще доступность для людей, слабовидящих, для людей, слабослышащих. Это звуковые сигналы, это маркеры определенные, там, например, желтого цвета, да? то есть есть свои условия. Что еще? Это тактильные дорожки для слабовидящих людей. Там достаточно много всяких нюансов мелких, о которых действительно мы не задумываемся, мы их не знаем. Права людей с инвалидностью ну, не только доступностью ограничиваются, они просто зачастую именно в нее упираются, потому что остальное реализовывать сложно. У нас, если это делают, то у нас э, всегда акцентрируют внимание на том, что это для инвалида. То есть, а в том плане, что, вот, как вы говорили, за границей у них, допустим, вот, пешеходный переход, да, есть э, переезд, который комфортно пере, ну, перейти как инвалиду, как э, человеку на коляске, так и маме с, ну, с коляской. То есть, они не акцентрируют внимание для кого это они это делают для сразу же многих слоев людей, которые могут этим воспользоваться. Еще буквально там 30 лет назад афроамериканских моделей не было ни на показах, не было ни в журналах. Это называли дискриминацией. Вот. И ну, потом в итоге там, появилась новая Кэмпбелл. В общем, ситуация начала меняться. Мы проходим естественный процесс развития. Ничего в этом дикого нет. Люди не рождаются с необходимостью заботиться о ком-то. Они к этому приходят через воспитание, через адаптацию. Ну, смотрите, у нас все так меняется быстро и в неожиданную сторону. Еще года три назад мы, наверное, не могли предположить, где мы окажемся сейчас. Да? Поэтому давать такие прогнозы, мне кажется, это очень смело, и я не буду на себя брать эту функцию. Надеюсь, что не очень долго. Конечно, понимаю, что процесс не быстрый.